Привет! Это краткий обзор грандиозного падения секты священных марионеток. Война с вездесущим павильоном достигла кровавого финала. Идеальная выжимка, чтобы быть готовым к следующим главам. Во-первых, защитники главной базы стерты. Нападающие выпустили тысячи воинов Дао, жутких искусственных солдат из магических семян. Они разнесли гигантские боевые машины, вынудив сектантов на тактику выжженной земли, заминировать и затопить остров, лишь бы не достался врагу. Во-вторых, жесть в запретной зоне. Прорвав барьеры, враги идут за величайшим сокровищем – незавершенной боевой марионеткой божественного уровня. Это супероружие перекроит мировой баланс сил, и вся кампания затеяна ради него. В-третьих, Хань Ли использует хаос, спасает союзников, раскидывает воинов Дао, перехватывает убегающего лидера противника. Вместо драки – прагматичные переговоры. В обмен на жизнь он срывает джекпот – древнюю технику, дающую власть над законами всевечности. Расчет гениальный. Секта на грани исчезновения. Армии льют кровь за территории и оружие, а Хань Ли тихо забирает добычу. А теперь слушаем дальше. Глава 296. Ожесточенное столкновение. Вскоре Хань Ли вернулся в долину. Он взглянул наверх и увидел, что 8 столбов света все еще стояли, как и гигантский вихрь в небе. Старейшина по фамилии Фан также лежал без сознания возле пруда, а снежный лев-марионетка охранял его, не реагируя на появление Хань Ли. После краткого раздумья Хань Ли спустился с неба, но прежде чем он успел приземлиться, он почувствовал мощные пространственные колебания, исходящие из белого вихря над прудом. Он поспешно остановился и поднял взгляд, обнаружив, что вихрь начал быстро вращаться, излучая ослепительно-белый свет. Сразу же после этого из вихря выпала фигура, ее тело было покрыто глубокими ранами, обнажавшими кости, а лазурные одежды были полностью пропитаны кровью. Он выглядел так же ужасно, как и потерявший сознание старейшина Фан, и как только он увидел Хань Ли, то сразу же закричал отчаянным голосом: «Спаси меня, товарищ Даос!». Хань Ли лишь мельком взглянул на него, а затем перевел взгляд на вихрь, нахмурившись. Из вихря вырвалась еще одна вспышка белого света, после чего из него появилась черная фигура. Черная фигура держала в руках длинный черный клинок и усмехнулась: «Почему ты бросил своего товарища? Разве ты не говорил о мести за старейшину Лу совсем недавно?» Взгляд Хань Ли сразу же упал на длинную черную саблю в руке черной фигуры, и он обнаружил, что это была та самая сабля, которой раньше владел Фан Пань, прежде чем продать ее в гильдии странников. Похоже, здесь есть еще кто-то. Я все равно не был удовлетворен, так что я позабочусь и о тебе, усмехнулась черная фигура, заметив Хань Ли. Под черным капюшоном фигуры было слегка желтоватое лицо с каким-то металлическим украшением на лбу, и это был никто иной, как один из 3 лидеров-культиваторов вездесущего павильона, Чжун Луань. Взмахнув запястьем, он рубанул своей черной саблей в сторону Хань Ли. Это был очень небрежный удар, но в то мгновение, когда сабля пронеслась по воздуху, все духовные узоры на ее поверхности мгновенно засветились, после чего в воздухе появились сотни чрезвычайно грозных черных проекций клинков, большинство из которых устремились к Хань Ли, а меньшинство — к старейшине в лазурных одеждах. Старейшина в лазурных одеждах с ужасом увидел это и влил остатки своей бессмертной духовной силы в пару серебряных шаров, прежде чем швырнуть их вперед. Серебряные шары мгновенно превратились в пару серебряных марионеток, которые встали перед ним. В то же время на его теле вспыхнул лазурный свет, и появился костюм сильно поврежденной лазурной деревянной брони. Хань Ли слегка нахмурился, перевернув руку, чтобы вызвать лазурный длинный меч, а затем рубанул им по приближающимся проекциям клинков. Сотни лазурных проекций меча мгновенно вырвались из длинного меча, прежде чем разлететься во все стороны, чтобы столкнуться с черными проекциями клинков. Раздался ряд металлических лязгов, когда черные проекции клинков столкнулись с лазурными проекциями меча, и все они взорвались, превратившись в бескрайнее море черного и лазурного света. Внезапно старейшина в лазурных одеждах закричал: «Берегись, товарищ Даос!». Этот черный клинок, прежде чем он успел закончить, события приняли неожиданный оборот. Черные проекции клинков уже распались на черные точки света, но быстро преобразовались в новые черные проекции клинков, которые продолжали нестись к Хань Ли и старейшине в лазурных одеждах, и их сила ничуть не уменьшилась. 2 серебряные марионетки перед старейшиной в лазурных одеждах размахивали сочлененными стальными хлыстами, которыми они хлестали по черным проекциям клинков, но они не могли сравниться с приближающимися проекциями клинков, которые разорвали их хлысты, а затем пробили бесчисленные дыры прямо в их телах, уничтожив их на месте.
Сразу же после этого костюм лазурной брони, который носил старейшина, также начал сильно дрожать перед лицом черных проекций клинков, словно он мог быть разорван на части в любой момент. Этот костюм лазурной брони был его последней линией обороны, и если бы он был уничтожен, то сразу же последовала бы его смерть. В этой ужасной ситуации снежный лев-марионетка внезапно прыгнул вперед, приземлившись перед старейшиной в лазурных одеждах, а затем взмахнул передними лапами в воздухе, выпустив бесчисленные проекции когтей. Как только проекции когтей соприкоснулись с проекциями клинков, они были немедленно уничтожены, но большинство проекций клинков также были нейтрализованы, а снежный лев-марионетка выдержал остальные своим телом. Увидев это, на лице старейшины в лазурных одеждах появилось облегчение, но затем он выплюнул полный рот крови, прежде чем упасть на землю. В отличие от него, Хань Ли был гораздо более спокоен и собран. Взмахнув запястьем, он пронес свой длинный меч по воздуху, высвободив ряд проекций меча, которые образовали вокруг него лазурный барьер из мечей. Черные проекции клинков обрушились на барьер из мечей непрерывным потоком, взрываясь и преобразовываясь снова и снова. Только после многих циклов этого проекции клинков, наконец, исчерпали свою духовную силу и окончательно распались. До этого момента, с тех пор, как Чжун Луань нанес свой первый удар, прошло всего несколько секунд. Похоже, ты не такой бесполезный, как эти идиоты. Очень хорошо. Посмотрим, как долго ты продержишься. Захохотал Чжун Луань, облизывая губы. Как только его голос затих, он обхватил обеими руками рукоять своей сабли, и по его телу начали появляться вспышки черного света. Сразу же после этого на поверхности черной сабли появился слой черного света, а также ряд тонких золотых линий, образующих многочисленные древние руны, которые излучали ужасающие энергетические колебания. В окружающем воздухе поднялись порывы свирепого ветра, когда ци происхождения мира устремилась к черной сабле непрерывной волной. С вливанием ци происхождения мира золотые линии на черной сабле светились все ярче и ярче, как и руны на ее поверхности, которые выглядели так, словно вот-вот вырвутся из самого клинка. Вокруг прокатились волны черного и золотого света, несущие огромные колебания силы закона, от которых все пространство дрожало и содрогалось. Увидев это, брови Хань Ли нахмурились в замешательстве. Это была та же самая черная сабля, но этот человек смог высвободить с ее помощью гораздо более грозную силу, чем он и Фан Пань, и Хань Ли не мог не задаться вопросом, не был ли он первоначальным владельцем сабли. Прямо в этот момент Чжун Луань внезапно издал громкий рев, а затем развернулся в воздухе, используя импульс своего пируэта, чтобы рубануть своей саблей по Хань Ли. Раздался резкий лязг, когда черно-золотая проекция сабли длиной более 3 километров обрушилась сверху, поглощая всю ци происхождения мира в этом районе и излучая ужасающее духовное давление. В глазах Хань Ли появился торжественный взгляд, когда он сделал одной рукой ручную печать, а другой рубанул мечом по диагонали вверх. Духовные узоры на длинном мече ярко светились, когда он выпустил волну за волной нарастающего лазурного света, который в мгновение ока превратился в десятки лазурных проекций меча. Сразу же после этого все проекции меча соединились в одну, образовав огромную лазурную проекцию меча длиной более 300 метров, которая устремилась к гигантской проекции сабли. Проекция меча грозила разорвать само пространство, и в небе раздался оглушительный грохот, когда пара огромных проекций клинков столкнулись друг с другом. Разрушительные толчки прокатились по всему главному острову секты священных марионеток до такой степени, что все люди, сражавшиеся на площади, на мгновение замерли, прежде чем битва возобновилась. Даже юнни и золотые бессмертные вездесущего павильона почувствовали беспорядки, происходящие на главном острове, но битва, в которой они участвовали, была слишком опасной, чтобы они могли отвлечься, поэтому никто из них не высвободил свое духовное чувство, чтобы проверить, что происходит. Похоже, у секты священных марионеток все еще есть в рукаве несколько козырей, но интересно, смогут ли они сдержать такого безумца, как Чжун Луань, усмехнулся Сюй Хань с расслабленным выражением лица. Возле пруда в долине старейшина в лазурных одеждах был поражен мощными ударными волнами, возникшими в результате столкновения, и выплюнул большой рот крови, прежде чем, наконец, потерял сознание. В то мгновение, прежде чем он потерял сознание, его сердце было полно огромного сожаления. Увидев силу Хань Ли, ему пришло в голову, что если бы он решил взять Хань Ли с собой в запретную зону вместо того, чтобы отвлечь его, возможно, остальные два старейшины не погибли бы, а бессмертная марионетка не была бы захвачена. Однако не было смысла плакать над пролитым молоком, и на данный момент он мог только молиться, чтобы Хань Ли смог одолеть своего противника. Раздался оглушительный грохот, когда Хань Ли полетел вниз с неба, прежде чем рухнул в пруд в долине. Из пруда мгновенно вырвались десятки огромных волн, а на его дне образовалась массивная воронка, из-за которой уровень воды в пруду резко упал, в результате чего обнажились большие участки дна пруда.
Что касается Чжун Луаня, то его также отбросило назад в результате столкновения, и он невольно поднялся намного выше в небо. На его лице появилось мрачное выражение, и, удержавшись на ногах, он немедленно устремился обратно к пруду в долине с поразительной скоростью, снова рубанув своей саблей вниз. Прямо в этот момент из пруда внезапно раздалось громкое жужжание, сразу же после чего из воды вырвалось черное колесо сокровища, быстро вращаясь. Рунада воды на поверхности колеса ярко светилась, когда оно поднялось с половиной воды в пруде, устремляясь к Чжун Луаню с невероятной силой. Глава 297. Судьба пересечься. Чжун Луань издал низкий рык, мышцы на его руках вздулись, собирая еще больше силы, когда он с яростной мощью обрушил свою длинную черную саблю на истинную ось тяжелой воды. Раздался оглушительный грохот, и по рукам Чжун Луаня пробежала дрожь онемения. Взрыв неописуемой силы пронесся по его сабле, и он застыл на месте, словно ударившись о стену. Сразу же после этого к нему устремились потоки огромной силы закона воды, отбрасывая его назад и грозя отправить в полет. Выражение лица Чжун Луаня слегка изменилось, когда он почувствовал уникальную ауру истинной оси тяжелой воды, и хотя он явно был в проигрыше, он внезапно расхохотался. «Я искал тебя повсюду, но никак не думал, что смогу найти тебя здесь, Ханьли. Ты сэкономил мне путешествие на континент древнего облака». Как только его голос затих, его глаза внезапно стали чернильно-черными, и он открыл рот, чтобы выпустить светящуюся черную нить, которая мгновенно исчезла в его сабле. Черная сабля начала сильно дрожать, когда на ее поверхности появился слой полупрозрачного черного света, и ее вес мгновенно увеличился в несколько раз. Чжун Луань издал громовой рев, когда из его тела начали медленно просачиваться струйки черного тумана, и он обеими руками надавил на свою саблю, умудрившись отбросить назад истинную ось тяжелой воды. В этот момент Ханьли уже вышел из пруда и сделал приглашающий жест, чтобы вернуть к себе истинную ось тяжелой воды, паря в воздухе и держа в одной руке свой лазурный длинный меч. Он посмотрел на Чжун Луаня и холодным голосом спросил: «Как ты связан с Фан Панем?» Хотя он понятия не имел, кто этот человек, тот факт, что он смог высвободить истинную силу черной сабли, в сочетании с тем фактом, что он знал настоящее имя Ханьли, указывал на то, что он каким-то образом должен быть связан с Фан Панем. В конце концов, Ханьли все это время в царстве бессмертных использовал фальшивые имена, так что никто не должен был знать его настоящего имени. Трое человек, напавших на него много лет назад, были убиты один за другим, но тот человек, который смог контролировать те таинственные цепи издалека, первоначальный владелец черной сабли Фан Паня и тот, кто поручил Фан Паню преследовать его, все еще были теми, кого он должен был остерегаться. Была очень большая вероятность, что этот человек был первоначальным владельцем черной сабли, но Ханьли все еще не знал, как он связан с Фан Панем. Мой младший боевой брат, возможно, и был ни на что негодным дураком, но я думал, что для его убийства потребуется, по крайней мере, культиватор поздней стадии истинного бессмертного, но информация, которую я получил от вездесущего павильона, говорит о том, что ты всего лишь небесный бессмертный ранней стадии истинного бессмертного. Должен признать, у тебя есть несколько мощных козырей в рукаве, заметил Чжун Луань, глядя на Ханьли издалека. Сердце Ханьли слегка дрогнуло, когда он услышал это, и он сказал: «Значит, ты старший боевой брат Фан Паня. Ты пришел отомстить за него, у меня есть дела поважнее, чем мстить за этого идиота, но чтобы уничтожить тебя, он заплатил высокую цену, чтобы одолжить у меня этот клинок убийцы бессмертных Черного Императора, а ты взял и продал его. Разве ты не должен мне это объяснить?» Неторопливо спросил Чжун Луань. «Твоя сабля действительно редкое сокровище, и я хотел вернуть ее первоначальному владельцу, поэтому выставил ее на продажу в гильдии странников, чтобы посмотреть, не узнает ли ее кто-нибудь. Похоже, мои усилия окупились, и ты воссоединился со своей саблей, но не нужно меня благодарить», — ответил Ханьли. «Звучит так, будто я тебе обязан, если ты так говоришь. Однако тот факт, что мой младший боевой брат был так полон решимости убить тебя, указывает на то, что ты должен скрывать какие-то важные секреты. Вдобавок ко всему, я должен вернуть цепи законов, разделяющие источник на твоем теле для своего хозяина, так что тебе придется умереть. Будь уверен, я дарую тебе быструю и безболезненную смерть, чтобы отплатить тебе за возвращение моей сабли». Усмехнулся Чжун Луань. Как только его голос затих, черный туман, который вращался вокруг него, мгновенно вздулся, чтобы затопить все его тело. Сразу же после этого подул легкий ветерок, и черный туман рассеялся, не обнаружив внутри ничего. Ханьли уже высвободил свое духовное чувство, чтобы охватить всю окружающую область, но в то мгновение, прежде чем туман рассеялся, он все еще был уверен, что Чжун Луань был скрыт внутри него. В следующее мгновение позади него в воздухе внезапно начало формироваться облако черного тумана, и прежде чем оно полностью сформировалось, из него вырвалась черная сабля, пронзая прямо в спину Ханьли.
Истинная ось тяжелой воды. Хань Ли мгновенно появилась за его спиной по его воле, и раздался громкий лязг, когда кончик черной сабли ударился об истинную ось тяжелой воды, скрежеща по ней с пронзительным визгом. Чжун Луань медленно появился в черном тумане с холодной улыбкой на лице, и струйки черного тумана вокруг его черной сабли образовали ряд чрезвычайно тонких черных игл, которые выстрелили вдоль острия сабли, пронзая прямо сквозь щели в истинной оси тяжелой воды, чтобы атаковать Хань Ли. Слой золотых чешуек мгновенно появился по всему телу Хань Ли среди вспышки золотого света, и раздался ряд четких лязгов, когда черные иглы ударились о золотые чешуйки Хань Ли, прежде чем были отброшены и снова превратились в черный туман. Хань Ли немедленно развернулся, рубанув своим длинным мечом по воздуху, и одним взмахом меча он смог чисто разрезать тело Чжун Луаня пополам. Однако Чжун Луань лишь усмехнулся ему, прежде чем две половины его тела распались на облако тумана. Увидев это, сердце Хань Ли охватило дурное предчувствие, и он мгновенно отлетел на десятки километров, чтобы уйти от облака черного тумана. Однако прежде чем он успел остановиться, он внезапно почувствовал холодок, пробежавший по его спине, словно по его позвоночнику скользила скользкая змея. Он поспешно сделал ручную печать, и защитный духовный свет вокруг его тела мгновенно изгнал то, что прилипло к его спине, обнаружив, что это было небольшое облако черного тумана, напоминающее живое существо. На его поверхности было бесчисленное множество мягких щупалец, тонких, как пряди человеческих волос, и эти щупальца непрерывно извивались, пытаясь приблизиться к нему и зарыться в его тело. Хань Ли протянул руку, чтобы вызвать светящуюся лазурную проекцию ладони, чтобы захватить контроль над облаком черного тумана, и он внимательно осмотрел его, чтобы обнаружить, что оно содержит чрезвычайно слабый намек на силы закона. Он был настолько слабым, что он не смог точно определить, к какому атрибуту относится сила закона, но, к счастью, он не снял слой защитных золотых чешуек со своего тела, и это удержало черный туман. Внезапно пространство вокруг облака черного тумана начало дрожать, и из воздуха появились струйки черного тумана, после чего без предупреждения снова появилось тело Чжун Луаня. Кусок черной ткани, закрывавший его лицо, был снят, открывая большое лицо с желтой кожей, и он открыл рот, чтобы выпустить нить полупрозрачного черного света, которая с ужасающей скоростью устремилась прямо к лицу Хань Ли. Хань Ли немедленно рубанул своим длинным мечом по диагонали вверх, мгновенно разбив черную нить на вспышку черного света при контакте. Хань Ли слегка нахмурился, увидев это, и немедленно отступил назад. Как только он это сделал, на том месте, где он изначально стоял, появилась еще одна черная нить, и она снова полетела к нему. Как и ожидалось, эти черные нити также могут реформироваться после разрушения, как и те проекции клинков ранее. Внезапно недавно сформированная черная нить каким-то образом смогла издалека соединиться с лазурным длинным мечом в его руке, и она взлетела вверх по лезвию меча, прежде чем выстрелить в ладонь его руки. Хань Ли почувствовал легкое онемение в руке, и он немедленно начал осматривать свое внутреннее состояние, но не заметил ничего другого, кроме этого мимолетного ощущения онемения в руке. Однако это только усилило его беспокойство. Прямо в этот момент он обнаружил несколько аур, приближающихся издалека, через свое духовное чувство, но он не смог определить, были ли это союзники из секты священных марионеток или еще больше врагов из вездесущего павильона. Брови Хань Ли были крепко нахмурены, и после краткого раздумья он сделал приглашающий жест обеими руками, чтобы убрать свой лазурный длинный меч и истинную ось тяжелой воды. Независимо от того, были ли люди, приближающиеся к месту происшествия, из вездесущего павильона или секты священных марионеток, он планировал покинуть это место. Со способностями его противника было чрезвычайно трудно справиться, и, похоже, он был способен владеть каким-то видом силы закона, связанной с туманом. Более того, Хань Ли не мог выложиться на полную катушку, и это ставило его в очень невыгодное положение. Подумав об этом, он сделал ручную печать обеими руками, и из его тела вырвались дуги серебряной молнии, в мгновение ока сформировав вокруг него огромную формацию молний. Раздался громкий раскат грома, когда из центра формации вырвалось несколько толстых серебряных молний, и в следующее мгновение Хань Ли исчез с места, оставив после себя лишь слабый запах гари в воздухе. «Интересно. Полагаю, я могу еще немного поиграть с тобой», задумчиво произнес Чжун Луань с холодной улыбкой, после чего его тело снова распалось на облако черного тумана. Тем временем битва на площади на главном острове все еще продолжалась, но шум уже значительно утих. Почти все марионетки секты священных марионеток были уничтожены, в то время как большинство выживших учеников были ранены и оказались в ловушке в гораздо меньшем окружении, чем раньше. Довольно трогательным было то, что, несмотря на ужасный характер ситуации, ни один из культиваторов секты священных марионеток не сдался и не бежал с поля боя. Вместо этого все они продолжали сражаться с решимостью в глазах.
Одной из причин этого было то, что все люди, решившие остаться в секте, уже были настроены защищать секту ценой своей жизни, а другим фактором было то, что у всех у них были родственники, которые уже были эвакуированы из секты. Пока эти люди оставались в безопасности, они могли сражаться без каких-либо сомнений. Напротив, культиваторы вездесущего павильона не смогли получить значительного перевеса. Мало того, что большинство из них уже погибли или получили ранения во время битвы, многие из них ушли заранее, как патриарх Холодного Пламени, так что на площади их осталось не так уж много. На этом этапе битвы все значительно замедлилось. Все культиваторы вездесущего павильона, которым удалось выжить до этого момента, были довольно хитрыми, и они знали, что загнанный в угол зверь опаснее всего, поэтому они не могли позволить себе быть слишком агрессивными в этой ситуации. Вместо этого было гораздо лучше поддерживать статус-кво и медленно изматывать культиваторов секты священных марионеток, чтобы позже одержать легкую победу. В результате войны Да, выпущенные Сюйханем, стали главной силой, сражающейся с оставшимися культиваторами секты священных марионеток, и они находились на переднем крае окружения. Глава 297. Неминуемое поражение. Где-то среди культиваторов секты священных марионеток одежда Байсюань уже была полностью испачкана кровью, и пропитанная ткань прилипала к ее телу, еще больше подчеркивая ее соблазнительные изгибы. Даже пара белых сережек, которые она носила, была покрыта слоем засохшей крови. Однако большая часть крови на ее теле принадлежала культиваторам вездесущего павильона, и много крови брызнуло на нее от ближайших культиваторов секты священных марионеток. Единственное ранение, которое она получила, это порез на правой руке от внезапной атаки культиватора вездесущего павильона. Атака была направлена ей в сердце, но подаренный Байфэньи талисман из персикового дерева спас ее в самый последний момент, отводя атаку в сторону, так что она лишь задела ее руку. Она отступила в центр своей толпы и приняла свою последнюю восстанавливающую пилюлю, чтобы пополнить свою магическую силу, но на самом деле она не была так напугана и встревожена, как в начале битвы. В прошлом она участвовала лишь в небольших битвах, которые не шли ни в какое сравнение с битвой такого масштаба и такой жестокости. Байсюань не только обладала исключительными способностями, но и была вынуждена с юных лет заботиться о себе сама, так что она определенно не была уязвимой маленькой девочкой, и битва, разворачивающаяся вокруг нее, вывела на первый план холодную и решительную сторону ее личности. Более того, ее узкое место в совершенствовании также начало подавать признаки сдвига, и она была уверена, что если сможет пережить этот кризис, то определенно сможет совершить прорыв после не более чем 20 лет уединения. Однако сможет ли она пережить этот кризис? Мрачное выражение появилось в ее глазах, когда эта мысль промелькнула у нее в голове, и она посмотрела на небо, обнаружив, что в темных облаках наверху проделана огромная дыра шириной более 300 метров, которая простирается на несколько километров. Внутри дыры непрерывно бушевали бесчисленные полосы ци меча, приводя ци происхождения мира в полный беспорядок и неумолимо разрывая само пространство среди оглушительного грохота. Внутри дыры можно было увидеть огромную проекцию цветка снежного лотоса, медленно вращающегося, и светящиеся белые лепестки, излучающие мощные энергетические колебания, один за другим слетали с цветка лотоса. Массивная проекция меча с огромной силой обрушивалась на проекцию цветка снежного лотоса, но не могла прорваться сквозь нее, и между ними возникла патовая ситуация. Юнни стояла в центре проекции цветка лотоса, делая ряд ручных печатей и распевая заклинание, которое поражало слушателя ощущением опьянения. Более того, в ее глазах было розовое сияние, и все ее тело было окутано туманной цветочной проекцией, что придавало ей чрезвычайно соблазнительный и незабываемый вид. По мере того, как она продолжала петь, из тычинки проекции цветка снежного лотоса выходили бесчисленные босоногие женщины, а затем взлетали в воздух с лепестков цветка. В облаках развернулось огромное произведение искусства, на котором были изображены сотни босоногих женщин. На их талии были разноцветные шелковые пояса, которые раскрывались, как опахало павлинов, когда женщины танцевали в небе, представляя собой невероятно красивое зрелище. И если бы смертный увидел эту сцену, пусть даже на долю секунды, его душа сразу же покинула бы тело и вошла в произведение искусства, чтобы стать пищей для танцующих небесных дев. Даже культиваторы, которым не хватало базы совершенствования или ментальной стойкости, не справились бы намного лучше, чем смертные, если бы подошли слишком близко к произведению искусства. В лучшем случае они смогли бы продержаться всего несколько мгновений, прежде чем их души также были бы высосаны из их тел. Прямо перед произведением искусства стоял Лу Цзи с мечом в руке. Его одежда была гладкой и безупречной, ни на йоту не смявшись, несмотря на свирепый ветер, дующий в небе. В этот момент он больше походил на несравненно острый меч, чем на человека, и казалось, что никакой ветер, каким бы свирепым он ни был, не сможет смять его одежду даже на йоту.
Вместо того, чтобы смотреть на произведение искусства в небе, его взгляд был пристально сосредоточен на Юнни внутри проекции цветка снежного лотоса. В его левом глазу уже появился слабый розовый оттенок, но его правый глаз был совершенно чистым и неизменным. Тем временем в небе над морем, в нескольких километрах отсюда, 9-звездный золотой меч длиной более 3 километров лучисто сиял, обрушиваясь на Сюэханя. Меч оставлял за собой слои золотых проекций меча, а также бесчисленные пятнышки ослепительно-белого света, напоминая собой захватывающее дух золотое звездное небо. Одеяния Сюэханя были изодраны во многих местах, но на его лице было насмешливое выражение, когда он усмехнулся. «Очень впечатляет, что пара таких простых истинных бессмертных, как вы, смогла занять меня на столь долгое время, но, к сожалению, вам не суждено жить, чтобы рассказать об этом». Как только его голос затих, он взмахнул рукой в воздухе, чтобы вызвать большой черный флаг высотой около 3 метров. Флаг был изодран во многих местах, а в его центре была вышита серия золотых вихревых узоров, вокруг которых располагались многочисленные древние руны, излучающие невероятно грозную ауру. Сюэхань обхватил обеими руками древко флага, затем пропел заклинание, прежде чем взмахнуть флагом в воздухе. Поверхность флага немедленно начала рябить, как поверхность бурного моря, и руны, вышитые на его поверхности, вылетели одна за другой, высвобождая ослепительный золотой свет, который затмил все небо. В то же время золотые вихри на флаге также начали быстро вращаться, словно ожили, а затем тоже вылетели из флага, посылая в воздух потоки огромной силы. Как только золотое звездное небо соприкоснулось с этими вихрями, оно было немедленно втянуто огромной силой всасывания, которую излучали вихри. По мере того, как звездное небо быстро уменьшалось в размерах, аура 9-звездного золотого меча также становилась все слабее и слабее, и к тому времени, когда он действительно упал на флаг, меч был уменьшен до не более чем 300 метров в длину. В своем ослабленном состоянии он едва смог сдвинуть флаг, прежде чем был отброшен. Целинь-9 поднял руку, чтобы поймать золотой меч, и невольно пошатнулся назад. Он израсходовал так много бессмертной духовной силы, что ее циркуляция стала немного застойной. «Как ты?» — спросил он, поворачиваясь к фигуре рядом с ним. «Я почти готова идти». «Ты можешь немного отдохнуть сейчас», — сказала Байфэн Yi, поднимаясь на ноги со слегка бледным лицом. Только что они с Целинь-9 вместе напали на Сюэханя, и Сюэхань намеренно продемонстрировал слабость, чтобы заманить ее, а затем выпустил золотое кольцо сокровища, которое ударило ее по левому плечу. Ей удалось избежать серьезных травм благодаря своим защитным сокровищам, но ее бессмертная духовная сила была рассеяна, что сделало ее временно неспособной использовать ее. К счастью, Целинь-9 вмешался, чтобы защитить ее, предоставив ей необходимую передышку, чтобы принять несколько пилюль и немного оправиться от ран. В этот момент ее левый рукав был уже полностью оторван, а на воротнике также был проделан большой разрез, открывающий большой участок светлой и нежной кожи. В результате можно было увидеть, что под халатом на ее груди были слои ремней, сдерживающие пышные пики, чтобы они казались меньше и компактнее. Она поменялась местами с Целинь-9, так что теперь она стояла лицом к Сюэханю, а Целинь-9 бросил пару пилюль себе в рот, прежде чем сосредоточиться на их переваривании. Сюэхань холодно фыркнул и уже собирался приблизиться к Байфэн Yi, когда его выражение лица внезапно слегка изменилось, и он устремил свой взгляд на главный остров секты священных марионеток. После краткого колебания он поднял руку, чтобы убрать черный флаг, а затем умчался прочь в виде полосы света, быстро исчезнув вдали. Увидев это, на лице Байфэн Yi появилось встревоженное выражение, и она поспешно бросилась в погоню. Если ей не удастся занять Сюэханя, то он сможет объединить силы с Лу Цзи, и это поставит Юнни в серьезную опасность. Однако, как истинный бессмертный, она никак не могла догнать Сюэханя, и он оказался рядом с Лу Цзи, казалось, не более чем за мгновение ак. В глазах Сюэханя появилось легкое опасение при виде соблазнительного произведения искусства в небе, и он взглянул на странный розовый оттенок в левом глазу Лу Цзи, прежде чем позвать его тихим голосом. Несмотря на низкий тон его голоса, он был чрезвычайно пронзительным, и розовый оттенок в левом глазу Лу Цзи мгновенно исчез, когда оба глаза вернулись к своей первоначальной ясности. Сразу же после этого он сделал шаг вперед, подняв свой длинный меч, и провел соединенными указательным и средним пальцами другой руки по лезвию меча, высвобождая полосы чистой белой ци меча, которая превратилась в ряд белых драконов, вращающихся вокруг меча. Казалось, что все это возникло из ниоткуда, но на самом деле он долго готовил эту атаку. До этого он был на грани того, чтобы нанести удар, но в этот критический момент он пал жертвой секретной техники Юнни, и именно поэтому атака была отложена до этого момента, но именно из-за этой затянувшейся стадии подавления атака накопила еще более грозную силу. Внезапно раздался четкий драконий рев, и полоса белой ци меча длиной более 3 километров пронеслась по небесам.
Все белые драконы, вращающиеся вокруг меча, также мгновенно увеличились в размерах более чем в 100 раз, прежде чем наброситься на Юнни. Внезапно тысячи драконов взмыли в небо, взбивая темные облака и поднимая порывы свирепого ветра. Выражение лица Юнни оставалось неизменным, когда она наблюдала за всем этим изнутри своих проекций цветка снежного лотоса, но она не смогла удержаться от внутреннего вздоха. Обычный культиватор Золотого Бессмертного уже потерял бы контроль над собой после столь длительного воздействия ее произведения искусства иллюзорной Небесной Девы. Даже если бы они не попали под ее контроль, по крайней мере, они не смогли бы больше ей противостоять. Однако ментальная стойкость Лу Цзи намного превзошла ее ожидания, и хотя казалось, что он пал жертвой ее секретной техники, он смог немедленно отключить свои 6 чувств, чтобы защитить свой разум. Если бы Сюэхань не вмешался, Юнь не потребовалось бы еще как минимум несколько минут, чтобы полностью обездвижить Лу Цзи, и тогда она смогла бы обратить свое внимание на Сюэханя, и, возможно, этот кризис удалось бы предотвратить, но в сложившейся ситуации. Глава 299. «Я вас всех уничтожу». Перед лицом грозной армии меченосных драконов Юнни начала петь заклинание, и розовый оттенок в ее глазах постепенно превратился в золотой, а ее аура также претерпела радикальные изменения. Внутри гигантского произведения искусства в небе одежда, которую носили все босоногие женщины, постепенно расплылась, прежде чем превратиться в костюмы золотых доспехов, а все музыкальные инструменты, которые они держали, также превратились в артефакты, такие как флаконы для сдерживания демонов и пестики для уничтожения дьяволов. В то же время опьяняющая музыка, звучащая из произведения искусства, также превратилась в буддийские песнопения, и в мгновение ока весь облик произведения искусства изменился. В глазах Юнни сиял яркий золотой свет, и все женщины в золотых доспехах на гигантском произведении искусства по ее воле вылетели наружу, образовав в небе огромную мерцающую золотую формацию. В центре формации появилась массивная женская проекция высотой более 3 километров, и она имела очень большое сходство с Юнни, но в ней не было ее соблазнительного очарования. Проекция была одета в костюм золотых доспехов и владела золотым мечом, которым она рубанула по приближающимся меченосным драконам. Из золотого меча вырвалось бескрайнее море золотого света, чтобы столкнуться с полосами белого света меча, и золотой свет яростно взорвался, осветив все темные облака золотым оттенком, в то время как порывы свирепого ветра понеслись во всех направлениях. Все на площади внизу были поражены тем, что происходило наверху, и все они остановились, чтобы посмотреть на небо. После краткой патовой ситуации армия белых меченосных драконов смогла прорваться сквозь золотой свет, прежде чем устремиться в золотую проекцию. Раздался грохот, когда золотая проекция мгновенно раскололась по центру, взорвавшись бесчисленными пятнышками света вместе со всеми белыми драконами. Раздался звук рвущейся ткани, и гигантский свиток в небе также разорвался по центру, а затем быстро уменьшился среди беспорядочных вспышек золотого света, прежде чем упасть сверху. Юнь не почувствовала стеснения в груди и насильно подавила кровь, которая грозила хлынуть из ее горла, когда она убирала 2 половинки разорванного свитка. В этот момент Байфэньи уже прибыла к ней, и она поспешно подошла к Юнни и обеспокоенно спросила: «С вами все в порядке, госпожа?» «Я в порядке», — ответила Юнни с кривой улыбкой. Увидев выражение лица Юнни, в глазах Байфэньи появилось уныние, и она внутренне вздохнула. Она знала, что Юнни сделала все, что было в ее силах, но секту священных марионеток просто невозможно спасти. Однако неизбежность исхода заставила ее почувствовать, будто с ее плеч сняли тяжелый груз, и на ее лице появилась яркая улыбка, когда она сказала: «Заберите Сюань и уходите, госпожа. Для меня большая честь быть вашей ученицей в этой жизни». Услышав это, на лице Юнни появилось унылое выражение, и она открыла рот, чтобы что-то сказать, но не смогла подобрать слов. В конце концов, она смогла спуститься на площадь внизу вместе с Байфэньи. Увидев это, выражение лица Лу Цзи слегка смягчилось, и он повернулся к Сюэханю, прежде чем выразить благодарственное приветствие. «Благодарю вас». «Не беспокойся об этом, товарищ Даос Лу Цзи», — ответил Сюэхань, пренебрежительно махнув рукой, а затем сказал: «Я не знаю, что задумал Чжун Луань, но он внезапно покинул главный остров и уже находится вне зоны досягаемости моего духовного чувства». Услышав это, выражение лица Лу Цзи слегка изменилось, и он ответил: «Ты был тем, кто завербовал его для этой миссии». Неужели он поддался жадности и решил забрать ту неполную бессмертную марионетку? Не думаю. Его ветвь учеников никогда не интересовалась кукольным искусством, так что он, вероятно, отправился делать что-то другое. В любом случае, я обязательно свяжусь с ним после того, как все будет сказано и сделано, чтобы вернуть тебе ту бессмертную марионетку, заверил Сюэхань. Так будет лучше всего. А пока давайте уничтожим секту священных марионеток, холодным голосом ответил Лу Цзи.
как только Юнни и Байфэньи спустились на площадь, их тут же окружили оставшиеся члены гильдии странников. «Товарищ Даос Целинь-3, хотя это правда, что вы лидер миссии, и если вы продолжите пытаться заставить нас остаться здесь и пожертвовать собой, то не вините нас за сопротивление вашим приказам». Сразу же сказал один из них. Он не общался с ней с помощью голосовой передачи. Вместо этого он заговорил вслух, мгновенно привлекая к себе всеобщее внимание. Действительно, мы уже сделали все, что можно было разумно ожидать от нас. Даже если мы поднимем этот вопрос в надзорном отделе гильдии, у нас есть неопровержимые доказательства. Все остальные члены гильдии странников также немедленно присоединились к их жалобам. Юнни взглянула на Байфэньи и Байсюань, а затем перевела взгляд на других членов гильдии странников и заявила: «Эта миссия окончена, теперь вы можете уходить, как вам угодно». Говоря это, она вызвала партию куриц для хранения и раздала по одному каждому члену гильдии странников. Получив свою награду, все члены гильдии странников кратко осмотрели содержимое куриц для хранения своими духовными чувствами, и на их лицах появилось восторженное выражение, прежде чем все они один за другим ушли, за исключением Байсюань и Целинь-9. По какой-то причине культиваторы вездесущего павильона и воины Да в лазурных доспехах позволили им уйти. Вскоре на площади остались только группа Юнни и то немногое, что осталось от сил секты священных марионеток. Взгляд Целинь-9 переходил с Юнни на Байсюань и обратно, и он, похоже, сильно колебался. «Ты тоже можешь идти», — вздохнула Юнни. Целинь-9 помолчал мгновение, затем сложил кулак в приветствии Юнни, прежде чем улететь в виде полосы света. Тем временем, в области моря Гросс, в десятках тысяч километров от главного острова секты священных марионеток. Внезапно раздался громкий раскат грома, когда с небес обрушился столб молнии толщиной с водяную бочку, ударив по поверхности моря, взбив огромные волны и подняв бескрайнее море водяного пара. Сразу же после этого из молнии появилась фигура, стоящая на поверхности воды. Это был никто иной, как Ханли, и как только он появился, то немедленно высвободил свое духовное чувство, чтобы охватить всю окружающую область в радиусе 1000 километров. Через несколько мгновений на его лице появилось легкое замешательство. Неужели он не собирается преследовать меня? Подождите, нет, брови Ханли слегка нахмурились, когда он устремил свой взгляд в определенном направлении, и пространство в нескольких десятках километров начало рябить, после чего из воздуха появилось облако черного тумана, прежде чем превратиться в Чжунлуаня. Увидев это, замешательство в глазах Ханли исчезло, и он сделал ручную печать, чтобы вызвать еще одну формацию молний, чтобы телепортироваться. На лице Чжунлуаня появилась насмешливая ухмылка, когда он увидел это, и он также исчез с места в виде облака черного тумана. На площади секты священных марионеток осталось менее 1000 членов, и почти все они были ранены. На данный момент они потеряли всякую надежду и уже приготовились погрузиться на дно моря вместе с главным островом. «Вам тоже следует уйти, госпожа», — сказала Байфэньи, бросив долгий взгляд на Байсюань. «Предок», на глазах Байсюань навернулись слезы. «Усердно совершенствуйся под руководством госпожи и не думай о мести, пока не достигнешь достаточной базы совершенствования», — сказала Байфэньи, снимая свой браслет для хранения, прежде чем надеть его на Байсюань. Байсюань помолчала мгновение, прежде чем твердо кивнуть в ответ. «Ты действительно не пойдешь с нами? Даже если я возьму вас двоих с собой, эти двое никак не смогут остановить нас, если я пожертвую частью своей базы совершенствования», — сказала Юнни Байфэньи с помощью голосовой передачи. Байфэньи лишь покачала головой со слабой улыбкой и не ответила. Юнни поняла, что она уже приняла решение, поэтому взяла Байсюань за руку и уже собиралась улететь, когда вдалеке раздался громкий голос. «Вам не уйти». Юнни была довольно озадачена, услышав это, и она повернулась, чтобы обнаружить Лу Цзи и Сюйханя, появляющихся из-за спин других культиваторов вездесущего павильона, которые расступились, чтобы открыть им широкий путь. «А вы думаете, что можете остановить меня?» Усмехнулась Юнни с насмешливой ухмылкой на лице. Выражение лица Лу Цзи оставалось неизменным, когда он спокойно сказал: «Я вижу, что у тебя тесные связи с сектой священных марионеток, поэтому, если я сейчас позволю тебе уйти, это определенно обернется для нас неприятностями в будущем». Сюйхань изначально был против идеи сражаться с Золотым Бессмертным в битве не на жизнь, а на смерть, но, услышав слова Лу Цзи, он также понял, что у них нет другого выбора, кроме как сразить Юнни здесь. Он знал, что убить Золотого Бессмертного будет нелегко даже с их объединенными силами, но это все же предпочтительнее, чем постоянно беспокоиться о мести со стороны такого грозного Золотого Бессмертного, как Юнни. «Ты, должно быть, действительно сильно влюбился в меня, если хочешь убить меня только для того, чтобы удержать».
«Жаль, что у меня уже есть тот, кого я люблю, поэтому я должна уйти сегодня», сказала Юнни с соблазнительной улыбкой, аккуратно убирая за ухо несколько выбившихся прядей волос. И все культиваторы вездесущего павильона, перемежавшиеся с воинами Да в лазурных доспехах, мгновенно были полностью очарованы ее обаянием. «Не поддавайтесь на ее соблазнение», — крикнул Сюйхань, и его голос был не очень громким, но он был отчетливо слышен всем культиваторам вездесущего павильона, которые в унисон вздрогнули, приходя в себя, а затем повернулись к Юнни с затаённым страхом в глазах. Если бы Сюйхань не привел их в чувство, они попали бы под ее контроль и превратились бы в бездумных марионеток. «Не будь таким занудой. Нас здесь значительно меньше, так что я просто пыталась одолжить у тебя несколько человек», усмехнулась Юнни. На первый взгляд она казалась довольно расслабленной, но внутренне она уже подумывала о том, чтобы использовать ту секретную технику, которая сожжет ее базу совершенствования. «Мы сдержим их, пока ты уходишь, госпожа», сказала Бай Фэньи с решительным выражением лица. Услышав это, Сюэхань немедленно расхохотался, словно ему только что рассказали самую смешную шутку. «Вы думаете, что сможете остановить нас с этой разношерстной кучкой неудачников?» Какая шутка, прежде чем Бай Фэньи успела ответить, в небесах внезапно раздался громовой голос. «Я вас всех уничтожу, если вы прикоснетесь к ним». Глава 300. Плохие знаки. Голос, казалось, доносился откуда-то издалека, и он непрерывно отдавался эхом в небе. Сюэхань и Лу Цзи слегка замялись, услышав это, и как раз в тот момент, когда все пытались понять, откуда доносится голос, издалека прилетела полоса серебряного света, оставляя за собой огненный серебряный хвост, словно комета. Увидев это, сердце Юнни охватило мириада эмоций, а Бай Фэньи на мгновение слегка опешила, прежде чем в ее глазах появилось легкое удивление. Внутри полосы серебряного света находилась серебряная тыква размером около 20 метров, и она была покрыта светящимися духовными узорами, что придавало ей довольно примечательный вид. Длинная красная веревка была завязана узлом любви вокруг сужающейся части тыквы, а два конца веревки свисали и развивались на ветру. На тыкве стоял даосский священник, выглядевший лет на 40, в безупречно белой даосской одежде, развивающейся на ветру, источая ауру грации и элегантности, подобную расположению Лу Цзи. Если бы Хань Ли был в этот момент на площади, он был бы ошеломлен, увидев новичка, поскольку человек, стоящий на серебряной тыкве, был никто иной, как, казалось бы, вечно пьяный старейшина Хуянь. В этот день он радикально изменил свой обычный неряшливый вид. Его сидеющие волосы были безупречно расчесаны и собраны в высокий пучок под совершенно новой пурпурно-золотой короной из цветка лотоса, под которой было слегка измождённое лицо. Его растительность на лице также была тщательно ухожена, и особенно примечательно было то, что его обычно сонные и мутные глаза в этот момент были невероятно ясными и яркими, излучая острый блеск, совершенно не характерный для обычного старейшины Хуяня. На талии его безупречной даосской одежды был повязан зеленый нефритовый пояс, на котором висела красная винная тыква, также восстановленная до совершенно нового состояния. Холодный взгляд появился на лице Лу Цзи, когда он устремил свой взгляд на даоса Хуяня, и его длинный меч, который уже был возвращен в ножны, снова был вытащен на несколько сантиметров, а его лезвие отражало яркий белый блеск. Выражение лица Сюэханя слегка изменилось при виде даоса Хуяня, и он положил свою руку на руку Лу Цзи, чтобы удержать его меч. «Я знаю этого человека. Он один из 13 лордов до стадии Золотого Бессмертного, до Пылающего Дракона, и его называют Даос Хуянь». Даос Хуянь был известен как заядлый любитель вина, а также как мастер в искусстве очистки пилюль и кукольного искусства. В молодости он часто покидал секту, чтобы отправиться в долгие путешествия, но с тех пор, как он в последний раз покинул континент Древнего Облака, прошло очень много времени, поэтому Лу Цзи не узнал его. Однако, будучи старейшиной вездесущего павильона, Сюэхань знал всех важных фигур во всем Северном Ледниковом регионе, как свои 5 пальцев, поэтому он, естественно, смог сразу же опознать Даоса Хуяня. Однако он не опасался Даоса Хуяня из-за его личности. У вездесущего павильона были записи обо всех 13 лордах до стадии Золотого Бессмертного, до Пылающего Дракона, и эти записи включали их историю, искусство совершенствования, уровень культивации и даже их личности, а также симпатии и антипатии. Он отчетливо помнил всю информацию, которую вездесущий павильон имел о Даосе Хуяне, и когда дело дошло до оценки его боевого мастерства, записи вездесущего павильона содержали только одно слово — «неизвестно». Учитывая, насколько невероятно искусен был вездесущий павильон в сборе информации, определенно не более 10 человек во всем Северном Ледниковом регионе бессмертных имели такой статус в их записях, и Даос Хуянь был одним из них. Это было явным признаком того, что с ним определенно не стоит связываться.
Если вы собираетесь отступить только от словесной угрозы Золотого Бессмертного, то ваш вездесущий павильон вряд ли достоин своего статуса в Северном Ледниковом регионе Бессмертных, холодным голосом сказал Лу Цзи. Подожди секунду, товарищ Даос Лу Цзи. Тот факт, что он пришел сюда один, указывает на то, что он, скорее всего, сделал какие-то приготовления, так что давай пока понаблюдаем за развитием ситуации. Если он не захочет уладить это дело мирным путем, то мы сможем вместе изучить его силу, передал Сюэхань Лу Цзи с помощью голосовой передачи, а также сообщил ему об оценке Даоса Хуяня вездесущим павильоном. Выражение лица Лу Цзи оставалось неизменным, когда он услышал это, но он также не стал сразу же набрасываться. Что касается других культиваторов вездесущего павильона, то они не знали, кто такой Даос Хуянь, но они могли сказать, что он на стороне секты священных марионеток, и он не прилагал никаких усилий, чтобы скрыть свою огромную ауру стадии Золотого Бессмертного, так что все знали, что с ним не стоит связываться. В данный момент казалось, что вездесущий павильон одерживает верх в битве, но те, кто действительно должен был решить исход битвы, все еще были культиваторами стадии Золотого Бессмертного, и теперь, когда у обеих сторон было по 2 культиватора Золотого Бессмертного, ситуация, естественно, приняла крутой оборот. На самом деле, многие культиваторы вездесущего павильона уже подумывали об отступлении. В центре площади Юнь не сняла маскировку своей маски гильдии странников, и в ее глазах было легкое замешательство, когда она посмотрела на Даоса Хуяня. Посмотрев на него некоторое время, на ее лице появилась теплая улыбка. «Ты все-таки пришел», — пробормотала она про себя со смесью ликования и недовольства в голосе. В ее глазах фигура Даоса Хуяня постепенно расплывалась и накладывалась на его более молодую версию. В то время Хуянь был красивым молодым человеком с неизменно безупречной короной из цветка лотоса на голове, а его белая даосская одежда также всегда была безупречной, что придавало ему чистый и утонченный вид. Тогда он не был таким заядлым пьяницей, и вместо той красной винной тыквы у него на поясе был привязан алый длинный меч, что придавало ему вид скорее бессмертного меча, чем даосского священника. Однако позже на его поясе появилась та красная винная тыква, а алый длинный меч небрежно привязали к его спине, и бессмертный меча превратился в пьяного меченосца бессмертного, который отличался более непринужденным и необузданным нравом. Он никогда не был силен в вопросах, связанных с любовью, и в любовном треугольнике между ними тремя и он, и Бай Фэньи предпочли сбежать, в то время как Юнь не была единственной, кто активно стремился к результату, и она уже сбилась со счету, сколько лет она его ждала. Однако ее ожидание, наконец, окупилось, и теперь, когда он прибыл, он больше не собирался убегать. Тем временем Бай Фэньи также смотрела на Даоса Хуяня, затем перевела взгляд на Юнни, и на ее лице появилась слабая улыбка. В то мгновение вся накопившаяся вина и внутренний конфликт в ее сердце смылись. Сюэхань сделал шаг вперед и заявил: «Лорд Да Хуянь, нужно ли мне напоминать вам, что своими действиями вы настраиваете Да Пылающего Дракона против нашего вездесущего павильона? Ты так много говоришь для такого трусливого ублюдка». «Нет необходимости вмешиваться секте, я могу сам позаботиться об этом деле», равнодушным голосом сказал Даос Хуянь, с презрением взглянув на Сюэханя. После этого он снял с пояса винную тыкву и сделал глоток вина, прежде чем окинуть взглядом площадь внизу. Его брови слегка нахмурились, когда он увидел Бай Фэньи, и он пробормотал себе под нос растерянным голосом: «Кажется, они не такие большие, как я помню». Юнни не слышала, что он говорит, но по выражению его глаз у нее было приблизительное представление о том, на что он намекает, и ее лицо немедленно слегка помрачнело. Что касается Бай Фэньи, то под пристальным взглядом Даоса Хуяня ей было немного не по себе, и она неосознанно отвела взгляд. Бай Сюань заметила тонкий безмолвный обмен взглядами между этой троицей, и, учитывая то, что она уже знала, смогла быстро сделать некоторые выводы. Ублюдок и трус, о котором говорила госпожа Юнь, скорее всего, был никто иной, как старейшина Хуянь. Он немного староват, но определенно намного красивее старейшины Ли. Как только эта мысль пришла ей в голову, на ее лице тут же появился легкий румянец, и она не могла понять, почему ее разум автоматически провел сравнение между Даосом Хуянем и Ханьли. Даос Хуянь привязал свою винную тыкву обратно к поясу, после чего бросил холодный взгляд на Лу Цзи и Сюэханя и спросил: «Это вы пытаетесь прикоснуться к этим прекрасным дамам вон там?» В то же время гигантская серебряная тыква быстро уменьшилась до своих первоначальных размеров, прежде чем вернуться к нему в руки. «Если вы хотите сражаться, то давайте не будем тратить время на лишние слова», парировал Лу Цзи, взмывая в небо и противостоя Даосу Хуяню на расстоянии более 3 километров. «Не торопитесь. Похоже, у вас здесь довольно приятное численное преимущество, так что как насчет того, чтобы я дал вам попробовать вашего собственного лекарства? Мне как раз нужно проветрить свои бобы. Иначе они заплесневеют», — с улыбкой сказал Даос Хуянь, а затем сделал одной рукой ручную печать, перевернув серебряную тыкву в другой руке вверх дном.
Духовные узоры на серебряной тыкве начали ярко светиться, когда из отверстия тыквы вырвалась вспышка белого света, после чего на землю внизу высыпалось бесчисленное множество черных бобов, похожих на горошины. Внезапно в небе появилось около 1000 черных бобов, издавая звук, напоминающий падающий дождь. Как только каждый боб падал на землю, он немедленно начинал светиться черным светом, быстро увеличиваясь в размерах, превращаясь в гигантского черного воина Да, который возвышался примерно на 3 метра. Эти воины Да были гораздо выше среднего человека, и они не были одеты в доспехи. Однако каждый из них владел огромным черным топором, что придавало им очень грозный вид. Этих черных воинов Да было гораздо меньше, чем воинов Да Сюйханя в лазурных доспехах, но их ауры были значительно мощнее, и в отличие от ошеломленного и деревянного выражения лиц воинов Да в лазурных доспехах, лица этих черных воинов Да были гораздо более выразительными. Увидев это, на лице Сюйханя появилось мрачное выражение, и мысли об отступлении мгновенно закрались ему в голову. Ему было ясно, что эти воины Да были гораздо более высокого калибра, чем его собственные, и на этом этапе битвы большинство воинов Да в лазурных доспехах уже погибли, так что они никак не могли противостоять своим превосходящим противникам. Более того, с прибытием Даоса Хуяня они также потеряли свое преимущество в численности золотых бессмертных, так что не было смысла продолжать эту битву. Друзья, эти главы — поворотный момент мясорубки. Джун Луань с черной саблей выпускает туман закона тумана, игнорирующий щиты. Хань Ли отвечает телепортами через формацию серебряных молний. Иллюзия сломана, наемники бегут, павильон давит, секта на грани. И вот спасение. Даос Хуань рассыпает черные бобы, они вырастают в армию 3-метровых воинов Дао с топорами. Командир Сюхань готовит отступление. Готовлю продолжение.